А вообще, что касается Буковеля, мне и Карпат мне очень понравилось, потому что природа, то, что я ожидала увидеть, я это увидела и мне очень меня, произвело на меня такое неизгладимое впечатление. Вот эта мощь а, в этих гор. Мы жили в Микуличах и мы вот занимались йогой на горе. День был настолько насыщен каждый день. Это были экскурсии, это были походы и пешком, и на автобусе. Поездка сама стоила 100 долларов, как бы это проживание и питание. Ну, я с собой взяла немного денег так, для, на сувениры, на подарки, для родных, для близких, для друзей. Как бы эта поездка обошлась совсем недорого. Даже сейчас, учитывая, что сейчас кризис, люди немножко там побежат, но это вполне допустимо. Мы преодолели 550 километров это было достаточно сложно в автобусе это ну, не конечно же надо было выдержать ну ну что я могу сказать это просто такой ход такой интересный коммерческий на самом деле ну на меня это не как произвело впечатление интересно ну заходишь в домик а там все как бы все приклеено к потолку. Ну, интересный такой ход конем. Почему бы нет? Сейчас, да. сейчас все на этом держится. Сейчас же что миром правит? Миром правит идея. А как она уже пойдет в мир, это уже дело самих людей. Но главное придумать что-то интересное и новое. Вот они и придумали. А где он находится? Этот домик? этот домик находится в Я Правильно сказала Ирина. А вход туда платный? Конечно же, платный. А как же же, значит, <laughs> конечно, по 20 гривен.